MMORPG Ion 2, которая вот уже несколько лет находится в разработке, является на текущем этапе без преувеличения чуть ли не последним шансом для NCSoft поправить свое бедственное финансовое положение. Отсюда, казалось бы, проистекает несколько вполне очевидных выводов, о которых и хотелось бы поговорить в нашем сегодняшнем видео. Потому что, во-первых, как оказалось, далеко не все так очевидно, по крайней мере для NCSoft. А во-вторых, информации по игре за последнее время накопилось, и надо бы ее немножечко систематизировать. Так что предлагаю разобраться с тем, когда, а главное, как NCSoft собирается воспользоваться своим условным последним шансом. Не забываем подписываться на канал, напоминаю, это лучшее, что вы можете сделать, чтобы поддержать нас на ютубе. Также довожу до вашего сведения, что наш контент теперь дублируется на отечественных площадках в ВК и на Рутуб, все ссылки, разумеется, в описании. Ну и традиционно обращаю ваше внимание на мой телеграм, если хотите быть в курсе самых свежих новостей в жанре MMORPG с моими комментариями, общаться вживую в чатике, получать вовремя все анонсы, милости прошу к нашему шалашу. Меня зовут Мадлер, это портал Гохару, и мы начинаем. Итак, Ion, дамы и господа, франшиза, которая не нуждается в излишних представлениях, особенно в наших широтах, потому что правильно, в наших широтах такие MMORPG, как Lineage 2 и Ion, прижились просто замечательно. Во многом, кстати, потому что те идеи, которые были заложены в свое время в Lineage 2, получили как будто бы развитие и продолжение в Ion. Что это за идеи? Еще раз, правильно, вы молодец, вы разбираетесь, это PvP-ориентированное MMORPG. Это, кстати, важно, это нам необходимо держать в уме, потому что в дальнейшем нам это очень пригодится. Что еще немаловажно, так это то, что Ion, в принципе, как и Lineage 2, это MMORPG с уже устоявшейся базовой аудиторией. Есть люди, которые хотят в это играть, и недавний запуск Ion Classic показал, что таких людей достаточно много, причем по всему миру. Тем удивительнее, что когда появились слухи о продолжении легендарной франшизы, то бишь непосредственно Ion 2, слухи эти были как будто бы не в пользу кор-аудитории непосредственно Ion. И забегая вперед, я могу вам сказать, что нынешнее состояние Ion 2 тоже далеко не в пользу кор-аудитории. Удивительно, не правда ли? Удивительно, насколько вот эта тенденция руинить уже устоявшиеся франшизы распространена на текущем этапе в жанре MMORPG. Но это я, в общем-то, так, по верхам пробежался. Давайте будем разбираться в подробностях. Погнали. Итак, первые упоминания про Ion 2 появились аж в ноябре 2018 года, когда компания NCSoft официально представила игру. И, как я уже говорил, это было совершенно не то, чего ожидала кор-аудитория проекта. На тот момент игра разрабатывалась эксклюзивно для мобильных платформ и на движке Unreal Engine 4. События должны были разворачиваться в то же время, что и события Ion Tempest за 900 лет до оригинальной Ion. Из-за чего нарисовывались некоторые особенности. Например, не предполагалось разделение на классические фракции. Помимо прочего, заявлялись сражения в 3 измерениях, включая подводный мир, серверное вторжение через разломы, огромный мир с большим количеством контента, бесклассовая система и отсутствие привязки персонажа к определенному типу оружия. Не самое популярное, но вполне себе объяснимое — желание и решение. Дело в том, что на том этапе развития жанра MMORPG, а у жанра MMORPG, если что, есть развитие, может быть, вы просто его не замечаете, все хотели себе что-то, знаете, такое околомобильное, кроссплатформенное, чтобы можно было туда запихнуть всего и побольше, если вы понимаете, о чем я. Ну и, кстати, это желание сыграет с NCSoft еще злую шутку, правда, касаться это будет не Ion, а Throne and Liberty. Тем не менее, скажем так, по эффекту, вот этот вот анонс, наверное, сравним с анонсом Diablo Immortal. Вы помните этот эпичный момент? А что, у вас нет мобильных телефонов? Здесь плюс-минус то же самое. Ожидали совсем не этого. С другой стороны, с мобильной Ion 2 все равно ничего не срослось, так что, казалось бы, и переживать не о чем. Сразу она застопорилась из-за всем известной пандемии, а потом и вовсе стало известно, что игру перевели на 5-й Unreal, и разработчики якобы готовят продолжение Ion с большой осторожностью. Тем не менее, на момент 2023 года разработчики заявляли, что планируют предоставить разнообразный PvE-контент, который может понравиться западным пользователям, сохраняя при этом PvP-контент, являющийся сильной стороной игры. Команда якобы уделяет много
много внимания максимальному экшену даже в контенте, где собирается большое количество игроков. Кроме того, наличие повествовательного контента должно стать отличительной чертой сиквела. Также нам обещали соло-подземелья, рейды для гильдий и контент для исследования. Чуть позже, в 2023 году, стало известно, что над Aion 2 работает команда из 240 человек, которая ранее разрабатывала Lineage 2M. В студии остались ключевые руководители, менеджеры и разработчики. Помимо этого, дополнительно были набраны новые сотрудники для конкретных задач. Но самое интересное оказалось, что в октябре 2021 года разработка игры вообще была перезапущена с нуля. А все почему? Ну, потому что, знаете ли, как-то то, что получилось, я имею в виду, вот, наверное, первый вариант этой мобильной или кроссплатформенной уже на тот момент Aion 2, сильно напоминали другие кроссплатформенные проекты от NCSoft. Но что самое странное, вот они наняли другую команду, но именно эта команда в свое время и занималась разработкой кроссплатформенных проектов для NCSoft. Я не понимаю, как это должно работать. Вы хотите сменить вектор разработки, но нанимаете людей, которые как раз-таки это и делали. Главный же аврал, на мой взгляд, все-таки случился после того, как нам в 2023 году на первом корейском ЗБТ показали, что из себя представляет MMORPG Tron and Liberty на тот момент в текущем состоянии. То есть она представляла из себя кроссплатформенную тоже MMORPG. И тоже очень сильно она напоминала другую кроссплатформенную MMORPG от NCSoft. Подозреваю, что этот момент очень сильно, или, во всяком случае, хотя бы косвенно коснулся и разработки Aion 2. То бишь, вот непосредственно глобального вижена на Aion 2. Тем не менее, разработчики заявили, что у них прям большие надежды, большие планы на Aion 2 и сказали, что все это дело собираются выпустить не позже 2025 года. Да, на тот момент уже было понятно, что финансовые ожидания от Tron and Liberty, на которую тоже, напомню, изначально возлагались очень большие надежды, сильно завышены. А потом и вовсе оказалось, что непосредственно от успеха Aion 2 зависит не больше, не меньше будущее NCSoft, потому что, очевидно, у себя на родине TL полностью провалилось. Уже в 2024 году появилась информация о том, что над Aion 2 работает в общей сложности 303 человека, что по меркам южнокорейской игровой индустрии считается очень большой командой. А ежели учесть всех специалистов, что временно привлекаются и параллельно заняты над другими проектами, то получится все 330 человек. Еще раз напомню, в сентябре 2023 года команда разработчиков Aion 2 насчитывала 240 человек. То есть вы понимаете, когда я говорю о том, что от успеха или неуспеха Aion 2 зависит будущее NCSoft, я ни капельки не преувеличиваю. Дела у NCSoft очень плохи. У них сейчас там больше, чем на 70% упала выручка по сравнению с прошлым годом. У них идет полным ходом закрытие проектов, реструктуризация всего и вся. Это, кстати, не помогает, говорят о уже каких-то долгосрочных последствиях. И понятно, что для NCSoft это не первый подобный кризис, но в любом случае сейчас все очень и очень плохо. И вот чуть ли не единственный проект и чуть ли не единственная команда, которая избежала всех вот этих антикризисных мер, это как раз-таки команда, которая занимается разработкой Aion 2. Aion 2 без права на ошибку. Я бы вот так, наверное, все это дело назвал, и даже разработчикам предлагаю в тайтл вынести Aion 2 без права на ошибку. Но, в общем-то, весь цимис ситуации и проблемка, скажем так, ситуации заключается в том, что ошибка, судя по всему, назревает. И это видно уже прямо сейчас. Дело в том, что вот уже совсем недавно, подводя итоги третьего финансового квартала 2024 года, компания NCSoft поделилась некоторыми подробностями, связанными в том числе и с Aion 2. Оказалось, вот уж действительно сюрприз так сюрприз, что Aion 2 разрабатывается с большой оглядкой на глобальную аудиторию, а не на корейских пользователей. Такие элементы, как дизайн игры, боевая система, модель монетизации и маркетинговая стратегия, цитирую, существенно отличаются от того, что компания делала ранее. Причем большое внимание уделяется совместной игре и развитию, а не противостоянию игроков, так как международная аудитория предпочитает PvE-контент. И да, в компании, конечно же, уверены, что проект установит новые стандарты в качестве и масштабе игрового контента. Хорошая новость, а есть и такая, заключается в том, что сейчас разработчики вроде как рассматривают в качестве основной платформы ПК. Я, конечно, понимаю, что чаша кроссплатформенности вряд ли минет уже Aion 2, но, знаете, как-то немножечко греет душу, что вот сейчас это все рассчитано прежде всего на ПК игроков. Как и предыдущие игры серии Lineage и Aion.
Я бы так сказал. Вот здесь они какие большие молодцы. Учитывают пожелания кор-аудитории. Потому что ведь есть же и плохие новости. И плохие новости как раз-таки заключаются в том, что, ну, я уже говорил об этом в начале ролика, когда берется старая франшиза и начинают ее перекраивать на новый лад, как-то, знаете, не учитывая мнение и желание кор-аудитории этого проекта. И если вот, допустим, еще Excel Games как-то одумалась, да, когда она убрала все-таки из Arcade вот эту вот двоечку, потому что это не является сиквелом, и назвала эту игру уже Arcade Chronicles. До NCSoft, похоже, еще не дошло, что если ты берешь что-то, называешь это сиквелом и ставишь циферку 2, то, ну, как минимум, вот это вот продолжение должно сохранить в себе вполне узнаваемые черты и кор-механики первой части. Как-то развивать их, ну, а коль скоро вы хотите новую какую-то аудиторию, добавляйте новый контент, но сердцевинка, скажем так, должна быть неизменной. Ну или, я не знаю, может быть, у меня просто мозги как-то неправильно устроены. В любом случае, мое предложение остается в силе. Мы просто его немножечко, знаете, проапгрейдим. Мы уберем двоечку и оставим просто Айон без права на ошибку. Знаете, как Arcade Chronicles. И все, вот с таким Айон уже можно делать все, что душе угодно. Может быть, и не взлетит. Но, знаете, это в любом случае лучше, чем вводить игроков в заблуждение, называя это Айон 2. Подробности об игре начнут сообщать со стартом рекламной кампании в 2025 году. А я напомню, ранее разработчики грозились выпустить все это дело не позже 2025 года. Причем, судя по недавним заявлениям, связанным с пристальным вниманием к глобальной аудитории, речь, вероятнее всего, идет о глобальном релизе в 2025 году. Понятное дело, может статься, что NCSoft сейчас, что называется, просто прощупывает почву. Какие-то коррективы, безусловно, будут вноситься, когда игра выкатится в первые тесты. Может быть, придется, как в случае с TL, буквально что-то править на ходу. Хотя это будет странно, учитывая, что у них уже есть опыт Tron and Liberty. Но я вам скажу так, в том, что будет масса недовольных и свежеиспеченный Айон 2 в том виде, в котором его видят разработчики, не ждет какого-то ошеломительного успеха, я лично ни капельки не сомневаюсь. Свое мнение, как всегда, пишите в комментариях, ну а мы и дальше продолжим держать руку на пульсе, а вас в курсе. Не забываем, как всегда, традиционно поставить лайк или дизлайк этому видео, поделиться им с друзьями, оставлять свои комментарии, прожать колокол, чтобы быть в курсе выхода нового контента, и подписаться на нас везде, если еще не подписаны. С вами был Мадлер, это портал Goha.ru. Еще услышимся.